И всем привет, ребята! Сегодня вы попали на мой канал Mariam End, и сегодня мы с вами будем искать бесплатные вещи в Roblox. Первый ивент у нас такой, все названия ивентов я оставлю в комментариях. Тут нам нужно зарабатывать деньги, чтобы покупать... человечку, что он унес? Чтобы покупать бесплатные вещи. То есть, например, вот эти крылья я купила именно тут. Сейчас я вам покажу, какие вещи тут можно купить. Тут можно купить... Вот такие вот ушки-лягушки. Вот такую колонку и знак мира. Сейчас я вам покажу, как это выглядит. Ой, сейчас лягушка на человеке. Вот так вот она выглядит. Вот. И сейчас я вам покажу, как заработать деньги, чтобы купить на них сами вещи. У вас они иногда будут спавниться на карте. Ой, почему я упала? И вот тут еще есть второй магазин, где можно тоже купить вещи. Сейчас я вам покажу, какие. Кстати, вот вы не сможете купить они за робаксы. Можете купить вот такие крылья как у меня сейчас, за 625 рублей. И эмоцию за 625 рублей. Погнали зарабатывать деньги. Также тут есть вот такие попрыгунчики, с которыми вам будет легче передвигаться. Видите, наверху вот этой штучки есть денежка. И вы, например, вот так вот прыгаете. И идете вот сюда и заряжаете денежку. Одна денежка это 2 рубля примерно, как-то так. Также тут есть портары, которые вы тоже можете получить денежки. Давайте зайдем в один из них. Тут у нас какой-то паркур. Ну, так как у меня нормальная кнопка не работает, я выйду из него, потому что у меня кнопка прыгать не работает в Роблоксе. Так, и сейчас я вам покажу, как зарабатывать сами денежки. Вы, когда видите вот такой круг, подходите, например, к нему и нажимаете «Принять работу». У вас тут будет зарплата будет 20 рублей. Нажимаете «Принять работу». И вот она у нас принята, если наверху появился вот такой вот значок работы появилась. И вот куда ведет вас стрелка, идем по ней. Извините за посторонние звуки, просто у меня кричат попугай. И вот мы идем за стрелками, и у нас тут будет вот такой синий круг, куда мы должны будем наступить и просто зажимать кнопку. Тут вы должны, вы тут будете рисовать картины и за это получать 20 рублей. Сейчас я вам это продемонстрирую. Вот мы нарисовали и получили 20 рублей. Просто из-за того, что мы бегали по карте и нарисовали и нарисовали просто картину. И вот таким вот образом мы зарабатываем деньги и покупаем на эти деньги себе вещи. Сейчас я вам покажу, какие вещи мне достались. Заходим в инвентарь. Сейчас я покажу, как на мне смотрятся вещи. Ну, конечно, я купила не все, но я купила те, которые мне понравились. Первая вещь это вот эти крылья. Они очень хорошо подходят к моей кофточке, к штанам, также вообще к моему скину. Теперь мы заходим сюда и нажимаем на аксессуары. И в аксессуарах у нас будет на первую кнопочка. Сейчас мы давайте снимем вот эти вот головные уборы. И вот первая вещь, которую мы там можем купить, это вот такой вот шляпка-лягушка. Я уже составляла из нее скин, можете посмотреть у меня в профиле.
Также у меня тут... Ой. Также тут можно купить... Сейчас я вам покажу. Знак мира, как выглядит. Сейчас. Сейчас. Вот. Вот, тут вот у нас знак мира. Он выглядит вот так вот классно. И я его купила, чтобы создать скин. Скоро, короче, у меня появятся робаксы. И я вам покажу, какой скин я в итоге создам. Короче, ребят, вот название на первый ивент я напишу в комментариях. А сейчас мы заходим на вот этот ивент. Тут мы можем получить кофточку и книгу на голову. И вот у меня тут уже все загружается. Когда вы зайдете сюда, вам должен дать бейдж. Ну, мне его не давали, мне и так дали бесплатные эти без бейджа. Я сначала думала, что мне их вообще не дадут, а на самом деле мне их дали. Тут какие-то люди будут разговаривать, но вы не обращайте внимания. В этом ивенте будут разговаривать. Также, я не знаю, тут можно как-то, что ли, взять вот такие вещи. Я не знаю, где их взять. Если я найду информацию, я вам обязательно сообщу. И я сниму видео, как взять вот такие вещи. Если я, конечно, узнаю. Ой, как красивая девочка. И вот. И я немножко буду бегать по карте. Вот что вот вообще не выпадайте. Я, знаешь, потупила, выпала и мне вылетела с игры. И давайте выйдем и посмотрим, что же нам дали. И первое, что нам дали, давайте зайдем на одежду. И заходим, ой, не на штаны, а вот на кофточки. И первое, что нам дали, это у нас будет... И первое, что нам дадут, это будет такая футболочка. Сейчас я вам покажу, какая. Вот такая вот футболка. Она очень красивая и подойдет к шляпке. Давайте зайдем в аксессуары и посмотрим на саму книжку. Вот так она выглядит. Это вот типа комплект идет. Делаем обратно котика. И, ребят, видео подходит к концу. Я так и не смогла создать бесплатный скин, вот который мы собрали, потому что у нас нет основных, то есть волос, штанов, у нас только есть аксессуары и кофта. И в следующем видео я обязательно сниму, где взять бесплатные волосы для девочек, если это видео наберет 50 лайков. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки и всем пока-пока.